Здравствуйте, это программа «Дикая природа Беларуси». При поддержке белорусской калийной компании продолжаем наш новый познавательный цикл «Самое-самое». В нем расскажем о фантастических способностях наших животных. В белорусских лесах живет удивительное существо. Не хищник, не хищная птица и даже не медведь, а зверь, в котором природа соединила все лучшее, что могла дать: тонкий нюх, силу, ум, скорость и самое поразительное – выносливость. Мы привыкли думать о нем просто как о лесной свинье. Кто-то боится, кто-то недооценивает, кто-то вообще не замечает. А зря. Сегодня мы расскажем вам о настоящем герое дикой природы, о том, кто не знает уныния, кто умеет выживать в самых суровых условиях и кто порой способен на трогательную заботу и удивительную хитрость. Сегодня история о кабане. У кабанов матриархат. Главное здесь самки. Именно они формируют семейные группы, ведут за собой поросят, держатся вместе. Опытная вожачка знает, где безопасно, где есть корм, где укрыться от хищника. А вот самцы-одиночки, большую часть года они странствуют сами по себе. Но все меняется осенью. Приходит гон. Осенью у взрослых самцов вырастает особая броня. Плотная ткань на шее и груди. Природа дала им такой доспех. Это чтобы выдержать удары клыков противников, потому что в этот период начинается борьба, настоящая, жесткая, бескомпромиссная, за право продолжить род. Схватки между самцами бывают очень жестокими, и не всегда они заканчиваются без жертв. Но все это ради краткого союза. Гон проходит, и каждый снова идет своей дорогой. Самцы уходят в одиночество, а самки готовятся к самому главному. Когда приходит время, каждая самка уединяется, чтобы в тишине и безопасности произвести на свет потомство. Поросят она будет воспитывать не одна. Позже к ней присоединятся другие самки. Так создается новое крепкое семейство. Говорят, потеть как свинья. Но это выражение, миф. Свиньи, и дикие, и домашние, практически не потеют. У них просто не существует потовых желез. Как же кабаны спасаются от жары? Очень просто. Они купаются в грязи. Это и охлаждение, и защита от солнца, и средства от паразитов. А еще удивительная маскировка. После такой ванны кабан почти не пахнет, а значит хищнику его труднее учуять. Зрение у кабана слабое. В густом лесу он может не заметить человека даже с 15 метров. Но это его особо не беспокоит, потому что у него есть настоящий радар. Это нос. Пятачок кабана – это сверхчувствительный инструмент. Он унюхивает все. Трюфель под землей, упавшее яблоко, падаль, корешок и даже след охотника, который прошел по лесу 2 часа назад. Но кабан не только чует, он помнит, запоминает, где нашел еду, где почувствовал опасность. Эти знания передаются в семье. Кабаны годами возвращаются туда, где когда-то кормились, и годами избегают те места, где почувствовали когда-то угрозу. Не зря их называют лесными танками. Взрослый самец может весить под 100 килограммов. При этом разгоняется до 40 километров в час. Его невозможно остановить. Он переплывает реку, перескочит через поваленное дерево, пробьется сквозь самый густой кустарник. А если он ранен или если вы приблизились к его поросятам, тогда лучше не стоять у него на пути. Кабаны защищают свое потомство с такой силой и яростью, что позавидовал бы и лев. Кабан – это не просто дикая свинья, это стратег, это выживальщик, это умный, сильный зверь, который умеет жить рядом с нами, но остается скрытым, почти невидимым. Он хозяин леса, а мы люди, мы здесь лишь гости. Это была программа «Дикая природа Беларуси». Берегите ее и до встречи.